Отца и Сына и Святого Духа. Добрый день, дорогие мои. Много у нас с вами разговоров о вакцинации, как и у всех остальных. Но один вопрос уже несколько раз ко мне пришел, и я несколько раз удалял эти комментарии с этим вопросом. Но надо, наверное, ответить, но вы уж тогда не обижайтесь, извините меня. Вопрос о том, что некоторые старцы не благословляют вакцинацию. В частности, прямо сегодня женщина написала, что «Батюшка, я за вакцинацию, а родственники мои ездят в Чихачево, и отец Ионаникий не благословляет там никому вакцинироваться». Что вы об этом думаете? Вот именно об этом вопросе я думал уже неоднократно. И именно Чихачево, поскольку я там, сами вы видели, бываю, и батюшку люблю, батюшку защищаю, считаю, что это настоящий старец. И, на мой взгляд, и могу отвечать, почему он не благословляет. Смотрите, в вакцинации есть конкретные рекомендации к тем, кому ее делать нельзя. И вас должен осмотреть врач. Лучше вообще сделать какие-то анализы для того, чтобы пойти на эту вакцину. Или хотя бы осознавать свое состояние и свое здоровье для того, чтобы ее сделать, эту вакцину. И после этого идти. При этом, знаете, оказалось, что нашли ученые какие-то 3 причины, которые вообще человеку не дают заболеть ковидом. У меня, например, один знакомый очень сильно удивлялся, что он уже побывал в нескольких коллективах, где все заболели. Он с ними абсолютно четко контактировал, но сам так и не заболел. Правда, он все равно сделал вакцину и, на мой взгляд, правильно это сделал. Но, тем не менее, я уважаю и тех, кто не делает вакцину по понятным причинам. То есть, здоровья не хватает. Или, например, уже переболели, у них есть уже антитела. Зачем лишний раз нагружать организм, если ты пока на своих антителах живешь, и у тебя пока и так есть определенная защита. При этом, опять же, все разговоры о том, что вакцинировался, заболел, умер и все остальное тоже может быть. Нам говорят специалисты, что вот еще тогда, когда разрабатывались наши вакцины, притом при COVID-19, что 10% он не сработает, вообще вакцина не сработает. А сейчас, так как вот пришла новая какая-то индийская там версия этого ковида, 20 аж процентов. То есть из 10 человек 2 человека могут заболеть, и с ними все, что как бы не вакцинирован, может произойти. Из 10. А из сотни-то 20. А из 1000-то 200, а из 10 тысяч сколько? А сейчас уже говорят у нас миллионами, сколько действительно тех, на кого вакцина никак не подействует. То есть она настолько, в общем-то, слабенькая, что у некоторых даже не вызовет никакого иммунитета, и у них не будет никакой защиты. И это тоже надо подразумевать. Поэтому, на мой взгляд, определенные формы защиты, там, я уж не знаю, маски или не маски, хотя бы вот самозащита или защита от кого-то, расстояние, или люди, у кого есть кашель, там, насморк, еще что-то там, какие-то симптомы, должны они подумать о других. То есть, вот даже, может быть, не столько, сколько еще не заболевшие должны думать, как им не заболеть. А те, у кого есть какие-то симптомы,
и они могут быть заразные, должны подумать. Причем в этот раз этот вирус, видать, очень какой-то такой злокачественный. Специалисты говорят, в течение 5 дней человек сгорает, а у меня сосед полежал в клинике, очень плохо себя чувствует после этой клиники, прям такой слабенький ходит и это, но у него больше испуг от того, что он в этой клинике увидел, прям вот настоящий у него. Вот я когда-то реабилитировал солдат, которые участвовали в войне, и вот у них это навязчивый, вот этот страх, вот этот смерти, тех смертей, которые они видели во время боев, он на всю жизнь их иногда захватывает, и они не могут никак успокоиться. Они пить начинают от этого, у них жизнь не ладится, они еще что-то, вот этот стресс. Такое впечатление, что у некоторых, кто переболел и полежал в клинике, вот этот же будет страх. По крайней мере, в глазах у соседа я его увидел. Он говорит, как вот я сижу с человеком, вот я с разговариваю, значит, отошел, а с ним что-то плохо-плохо, он перестает дышать, его в реанимации, его уже нет. Молодая женщина, 27 лет, привезли вроде, только немножечко что-то там с ней было, вдруг она кричать, увезли в реанимацию, ребенка спасли, а ее нет. У нас, говорит, на предприятии мой друг, вот спортсмен, 2 метра, здоровый, вдруг с ним плохо, отвезли, 2 дня его нет. То есть очень быстро. Врачи-то говорят, за 5 дней прямо может человек сгореть, и, конечно, а кто-то не заболеет. А те, кто с вакциной, прямо уже теперь все говорят, что я вакцинировался, переболел, и со мной более-менее. То есть вот специалисты в клинике говорят, что умирают только те, кто без вакцины. И попадают-то в клинику те, кто не вакцинировался, 98% сейчас вот такая статистика. А те, кто вакцинировался, в общем-то, ну вовремя. И вот по всем этим параметрам, как полагается, то есть человек был здоров, человек еще не заболел, не заразился, потому что мы можем аж 14 дней носить и не знать, что мы уже заразились. А сделали вакцину, ничего не произошло. Он уже в клетках, этот вирус, он уже живет. Вакцину пока он еще только здесь, на периферии находится, может на него воздействовать. А когда он вошел в клетку, начинает там гнезда вить, детей плодить и все остальное, его уже не достанешь. Надо уже свои клетки убивать. Вот почему и приходится это делать. Так вот, смотрите, почему не благословляют некоторые старцы. Вы вообще-то про Чихачева смотрели мои ролики? Я вам объяснял, почему нельзя трогать там отца Иоанникия и чем уникально это место. Вы слышали мое объяснение? И еще раз объясняю. Это место, куда ездят больные люди. Больные. 90% туда ездит больных, 10% я отведу любопытным, хотя ездить в лечебницу, где лечат больных людей, душевно нездоровых, это душевные лечебницы, имейте в виду. Вам перевести как-то, что значит душевно больные люди? Так вот, в душевно лечебницу, в государственную, никто не ездит полюбопытствовать. А вот в Чихачево почему-то могут поехать и любопытствовать. А как там, вот, что там происходит? Постоять, поудивляться, а потом еще и отругать, что что-то там не так все произошло. Вот, и что-то со мной ничего не сотворилось. Хотя я вижу, что с той же девушкой, которая вот выступает на телевидении несколько раз уже, что ей что-то в Чихачево ничего не помогло, или там свидетель от епархии Ефанов, который тоже как бы свидетельствует, что он тоже ездил и что-то ничего ему не помогло, так это ваша проблема. Если бы вы на один день
съездили в духовную лечебницу, в душевно больных людей, ну там в Шуе вот у нас есть такая, какой бы вам врач гарантировал за один день ваши душевные заболевания вылечить? Я их и вижу, вот она девушка, она что? Она что, здоровый человек? Или этот Ефанов, который поменял жену во время священства и городит непонятно кого, по заказам на кого хочешь, он что? Он душевно здоровый человек. Ему место, конечно, вот в такой лечебнице, как Чихачева, но ни на день, ни на два, не приехать поглазеть и полюбопытствовать, а надо пожить там годик-два. Как некоторые в этих лечебницах иногда и на всю жизнь зависают. Так вот, это больные люди, те, кто к нему ездит, 90%. Пусть не душевно больные. Ездят некоторые с заболеваниями, которые у них физические. С раком ездят. Я знаю, сколько людей. Вот каждый раз, вот вы, если вы приедете, и там какая-то есть паломническая группа или служба, обязательно найдется тот, кто в данный момент больной раком. И он приехал чуть ли не как последнее спасение вот сюда, в эту лечебницу, и к батюшке за советом, а иногда и за последним словом, поскольку подходит и говорят: батюшка, я неизлечим, у меня 4-я стадия, я вот приехал на всякий случай, и еще и попрощаюсь с вами. Так вот, этим 90% больным людям нужно вакцинироваться или нет? Вы уже ответили, я думаю, сами на этот вопрос. Поэтому батюшка и не благословляет. Представляете, стоит толпа, до 500 человек толпа, это может быть в какой-то праздник. 100-150 человек стоит толпа. Он после службы принимает, на каждого у него по 1,5 минуты, а то и меньше, только вот благословить, и кричит человек: батюшка, мне вакцинироваться. Что может батюшка ответить? И я за него полностью, когда он говорит: нет, не вакцинируйся. Поскольку у него 90% уверенности, что этот человек больной приехал сюда, Господь его прислал, больного этого человека. И тут без каких-то анализов, без каких-то осмотров врачей 9 из 10 не должны вакцинироваться. Я больше уверен, если они пойдут к врачу, к хорошему, сделают все анализы как нужно и все остальное, он им так и скажет, что нет, давайте-ка вы воздержитесь, у вас там здоровьишко не очень, психическое тоже влияет. И я бы действительно и это вписал как... Вот, хотя мы видим, что здесь это не всегда все как-то влияет. Интересно, сегодня опрос прочитал, что среди вакцинированных и невакцинированных нашлась такая особенность. Чем лучше человек учился в школе и в институте, у него хорошие оценки, там золотые медалисты, там, тем больший процент вакцинировался. А самые, значит, отъявленные антипрививочники, те, кто в школе плохо учились, двоечники. То есть вот такая интересная особенность оказалась. Поэтому, дорогие мои, ничего совершенно не значит, что там батюшка в Чихачева не благословляет вакцинироваться, всем пишет. Всем она пишет. Как он может выбрать одного из 10 или 2 из 10, которым все равно это никак не поможет, 20%. А когда у него там 90% больных. Поэтому я за него и правильно, и всем, кто едет в Чихачево со своей проблемой, я тоже говорю: лучше воздержитесь или разберитесь сначала хорошенечко с врачом, потому что у вас есть какие-то проблемы. Вот так. Точно так же могу объяснить по любому другому старцу, к которому ездят. Вот надо вам понимать, что Господь просто так на какой-то уровень отношений
там к старцу, на Афон и еще куда-то. Просто так человека не приводит. У человека есть какая-то проблема, которую нужно решать не вакциной сначала, а верой сначала решать. И поэтому я за тех, кто не благословляет к ним приехавших. Но меня очень удивляют вот эти, которые через экран: я вас всем, я про все, он все знает, глупость несет и всех не допускает. Ну, вот это просто безобразие. То есть такая онлайн-церковь с онлайн-старцами, она становится безобразием, когда они решают судьбы людей, вводят других людей в беду, поскольку эти больные, вакцинированные бегают, зараженные, друг друга заражают. Сколько, еще раз повторяю, у нас умерло 200 священников. Они что, а где они взяли эту вакцину? Кто им ее туда принес? Вот эти умники, как говорится. Так что здоровья вам, ума вам, чтобы с умом все делать. Ну и не болеть, не умирать. Аминь.